Одним из признаков функционального нарушения в печени, как уже упоминалось, является храп. Под нижней челюстью, рядом с гортанью, располагается корень языка, который можно пропальпировать снаружи у основания челюсти. Осторожно надавив на эту область, проверяют, болезненна ли она слева или справа. Болезненность какой-либо стороны будет указывать на застой в левой или в правой доле печени. Одновременно это указывает на напряженность языка и склонность к храпу. Расслабив язык, можно в какой-то степени снять это состояние, но облегчение будет временным. Человек продолжает храпеть до той поры, пока функция печени не придет в норму. И рассмотрим еще одну зону, это кончик носа, номер 81, является представительством сердца и тонкого кишечника. Но в нашей диагностике он дает больше информации именно о сердце. При нарушении ритма на нем могут проявляться прыщики, пигментные пятна, раздражение кожи, мелкий сосудистый рисунок.